25 марта в 12 часов дня без предупреждения в штаб Национальной гвардии, что на улице Поторжинского, 14, в сопровождении 13 автоматчиков в милицейской форме, вошли 9 человек, часть из которых тоже была в форме офицером МВД, а часть в гражданской одежде. Подъезд дома был заблокирован, и на протяжении 4 часов в штабе Национальной гвардии происходили со слов милиции процессуальные действия без предъявления обвинений, а на самом самом деле обыск. И когда обыск не дал никаких результатов, начальнику штаба Национальной гвардии Владимиру Васильевичу Волкову был поставлен ультиматум – освободить помещение в течение двух часов. Да, конечно, полная квартира милиции, 16, представители главы. знают, что надо делать, дают указания милиции, не хотят представляться. И говорят, что они, что они представители якобы владельца. Владелец никогда меня в глаза не видел, я заключал соглашение с его риэлтором. Риэлтора они найти не могут, говорят, что у риэлтора инфаркт. И что риэлтора нету, хотя по условиям договора следующий срок оплаты конец марта. У меня есть еще пять дней, и это было согласовано. Вот сейчас Саша звонил э, с, э, этот адвокат, который заключал с ними соглашение от э, министерства. И он говорит, что точно до конца марта соглашение было с Надеждой Кравченко, представитель э, владельца. Теперь привели молодого мальчика, которого я никогда в жизни не видел. Говорят, что он владелец. Вот, и какой-то дядька ходит э, ну, такой, в такой милицейской застрочке. Да, по, по поведению, по, по манере видно, что он работник министерства. Сейчас уже вновь назначен. И он дает указания милиционерам. Там смотреть, там брать, там брать объяснения, тут э, вещи вывозить и так далее. Есть представитель службы безопасности. Вы его увидите, он такой, э, в такой зеленой курточке, Он тоже представляется как друг хозяина. И он э, нагнетает обстановку. Тоже кричит. А что не... Что Не понимаю. Не понимаю. Они говорят о том, что поступило по сообщение о том, что здесь находится оружие э, в помещении. Кроме сейфа охотничьего моего, с моим э, ружьем охотничьим ничего больше нету. Учитывая то, что я здесь живу, я э, держу это здесь. Э, события были неспокойные, вы это знаете. Поэтому я здесь держу это с разрешениями, со всеми дозволами. Больше никаких других предметов в квартире нет. Вот. Что они хотят, не могу понять, но зашли без моего ведома в квартиру. Человек 15-20 и без моего ведома вскрыли все кабинеты. Подняли даже то, что я сказал, что показал им документы, что я почетный консул, но у меня распространяется конвенция, на них это не сработало. С моей точки зрения это стопроцентная зачистка. Сейчас происходит зачистка, потому что модный бренд Национальной гвардии нужен Авакову, а не общественности не общественности, которая его сделала 29 сентября, 29 января в Украинском доме, где погибли люди, принявшие присягу. Поэтому мы запатентовали это громадой, мы сделали положение об этом в Национальной гвардии. Они приняли 13 числа закон, и вчера еще на эфире Первого национального я говорил с представителем РНБО, маломужем, который точно делает сейчас Заседание РНБО Для того, чтобы объединить эти две ветви Общественную инициативу и законодательную базу Потому что командующий не назначен Подачи на командующего нету Полторака никто не примет ни, один, ни одна инициатива Не примет полторака Как генерала внутренних войск Все хотят лидера Цивильного, лидера хотят Национального, поэтому из-за этого Идет противостояние А министру необходим сегодня Необходим карманный орган переименованный Беркут в Национальную гвардию. А чем занимается ваша организация? Наша организация сейчас собирает инициативы. У нас более 60 тысяч анкет заполненных от людей по регионам, которые хотят э, э, этот, э, проявить свой патриотизм и э, э, войти в Национальную гвардию. Но они категорически против того, чтобы командовали внутренние войска. А кто хочет объединить две национальные гвардии? Мы, мы, наша площадка открытая. Мы 9 марта написали подробное открытое письмо по рубию. Мы каждый день даем пресс-конференции и просим, пожалуйста, берите инициативу, берите людей. Вот вам списки, вот вам учеты. Мы собрали огромное количество. У нас конфедеративные соглашения есть с разными общественными организациями, которые готовы со своим брендом войти в этот в, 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 в эту тему. Но э, пока никаких движений не происходит. У нас идет полное игнорирование со стороны э, э, существующей сейчас вот, э, структуры. Но э, командующий не назначен э, этот, внутренний, э, внутренний состав не назначен. Наше предложение это цивильный руководитель, это национальный лидер. І воєнний штаб, пожалуйста, воєнний штаб може бути, общественний штаб може бути. Це наше основне У Членів вашої організації є на руках зброя? Ні. І не було ніколи. І ні, ніколи не було. Ми не носимо зброю і е, е, ми не порушуємо закон. Але вчора я проводив прямий ефір по першому національному, де відстоював обов'язково питання е, прийняття закону про зброю. І питання, які були підняті, це було питання монополії Міністерство внутрішніх справ, яке працює не за законом, а за відомчим наказом. Сьогодні 23 роки ми працюємо за відомчим наказом при відсутності закону. Ми просимо і пропонуємо обов'язково, щоб був прийнят закон, а навіть було прийнято положення в Конституцію про зброю. Бо при відсутності ядерної зброї самий активний, Нейтралітет може бути досягнутий тільки за рахунок того, що кожна людина на Україні буде озброєна, мається на увазі за нормами медицини та інших показників.